Всім привіт, це F1UA і у нас для вас фантастичні новини. Справа в тому, що протягом минулого року, вже цього міжсезоння, в Твіттері, в Фейсбук мене постійно питають: Макс, чи будуть трансляції Формули 1 в Україні? Де будуть трансляції, коли вони почнуться? І нарешті, у мене для вас є відповідь на це запитання. Трансляції Формули 1 в Україні будуть цього року. В спортбарі «Олімпійський» разом із f 1А, найкращим фан-клубом Формули 1 в Україні. Починаючи з гран-прі Австралії і завершуючи гран-прі Абудеві, ми покажемо усі гонки цього сезону наживо і, безумовно, в найкращій компанії із моїм коментарем та коментарем Романа Ханчарова. Так, ми починаємо цей сезон і хочемо запросити вас приєднатися до нас на трансляції найкращої гонки Формула-1 протягом. 2017 року. А подивитися буде на що. І спершу для того, щоб розігрітися перед стартом цього сезону, ми із Романом, досить, Романе, Ми із Романом просимо вас безкоштовно прийти до нас 4 березня на святкування фан-клубу F1 Ефденуа. Бачите, 5 років пройшли не даремно. І все це, все це завдяки вам, друзі. Завдяки вам. Тому пишите усим, рассказывайте всем, что трансляции Формулы в Украине есть, они были и они будут, але только разом мы знаем. Как я, знаешь, вступлю, как дети растут. Еще вчера в том же олимпийском мы собирались на просмотр, где при пришло 107 человек, я как, как сейчас помню эту цифру. И никто не думал, что тогда это все вырастет, собственно, вот в такой масштабный проект, благодаря которому украинские болельщики по сей день имеют возможность смотреть Формулу-1 в украинском комментарии и в российском, извечайно, так уж, але, тем не менее. У нас, по на краю Да, будет очень классно, правда, будет очень душевно, очень семейно. И я вам честно скажу, я буквально где-то на неделе-две назад э у меня не было интернета, нужно было под что-то засыпать. Я себе включил, что там было на компьютере, а на компьютере оказался Гран-при Бельгии 2010 года. И я такой включил и понял, блин, было как вчера, а, а так прикольно и так необычно смотреть. Поэтому Гран-при Канады, наверное, лучшая гонка за последние лет 10 будет ну, из-за ну, запасом, причем эта гонка, яка на запад, яку гонку подивились, або яку гонку рекомендуют нам подивитися, мы завтра и в Большую Канаду. Потом все иначе, потому что это наверное, был, був, мабуть, самый эпичный гран-при за последние 20 лет. Именно поэтому мы с вами его переглянем еще раз. Мы его не просто переглянем, мы переживем его еще раз, потому что мы будем его комментировать как наживо. И вот это классно, да, действительно, потому что мы будем комментировать немножко, конечно же, с отсылкой на сегодняшние события, что происходит вы понимаете, Фернандо Алонсо в Феррари, Льюис Хэмилтон и Дженсен Баттон в Макларене. Себастьян Феттель в Рэдбул. Да, Себастьян Петтель Макс Ферстаппен еще в школе. В общем, блин, будет очень клево. Мы очень вас ждем. Надеемся, что вы мобилизируетесь, придете. В общем, будет... будет. Ну, это как классно. в армии. Это финальная репетиция, генеральная репетиция перед стартом сезона. Поэтому хотим увидеть абсолютно всех. Подивитися, як вміщає Олімпійський всю цю кампанію, як покращили своїй якості ем, кухня, е, офіціанти і усі, хто обслуговують вас під час трансляції. Ну і чи не заржавіли за між сезонні з Романом. Це все перевіримо, обкатаємо і будемо і, і ми будемо будем, будем транслювати цю гонку к нам, мабуть, на сайт. на сайт, причем мы ее будем транслировать без вот этой вот классической типа задержка, там комментарий на ютюбе, а прям вот картинка. По крайней мере, мы себе так прикинули, что у нас это должно получиться. Хэштег да, лакшери. Да, лухари. Да, это, быть, будет наш э, слоган против этого сезона: Формула 1 у стиле лакшери. Да, поэтому все, всех вас ждем. 4 марта, 17.30 сбор, место все тоже. Спортбар... Ресторан Олимпийский, улица Большая Васильковская, 55. Всех вас ждем. Очень-очень надеемся. Будет, правда, безумно круто. До встречи уже всю субботу.